здравствуйте участники здравствуйте 13 неделя подарила вам незабываемый день красоты я уверена что этот праздник вам заполнится надолго сегодняшнее взвешивание тоже подарит большинству из вас яркие эмоции и билеты в следующую неделю но их получат не все в зону риска сегодня попадут сразу трое из вас лагерь похудения покинут двое участников. А на голосовании вам впервые в этом сезоне придется сделать выбор не против, а за. То есть спасти одного из претендентов на вылет. Вам все понятно? Да, да. да. Первое я приглашаю взвеситься Алену. Неожиданно. За две недели я понимаю, что больше я, чем там два килограмма, я не покажу. Неделю назад ты весила 97 килограмм. За 7 дней ты похудела на На один килограмм Алёна. И сейчас ты весишь 96. Какой результат у тебя был на прошлой неделе? 5. 5. 5. Я неоднократно говорила о том, что когда вы показываете большой результат на одной из недель, это не повод расслабляться, что в следующей неделе вы должны работать гораздо больше. Я этой работы не вижу. Когда я увидел минус один от Алены, я реально понимал, что вероятно всего домой поедет она. Давай узнаем, сколько это в процентах. 1,3%. Возвращайся, Ален. Плохой результат. Плохой вышел. Следующим я приглашаю взвеситься Вову. Неделя красоты, все участники расслабляются, но и вот это вот именно этот фактор сильно меня волновал. И я очень переживал. Скажи вам, вот ты вернешься домой, ты будешь что-то кардинально менять в своей жизни. Добавлю, наверное, в свои привычки. Це проводити час з родными, проводити время з людьми, які мені дорогі. Ти проводить ним... раніше. Я більше проводив час з друзями, з якими я можна сказати, ну пів, гуляв. Ну, він кен помінявся вже очевидно, як він став собі гарний, красивий хлопець. То його ще на день краси, напудрили, придягнули. Коротше, прийде в Ніколаїві вжениці одразу. Ну, ще треба йому трохи погодати, щоб ще з раку він так вже скинувши, трохи скине і буде все добре в нього. Я очень рада, что ты меняешься и надеюсь, что эта неделя тебе принесет хорошие результаты. Становись на весы. Прошлую неделю ты закончил с весом 102 килограмма. Твой новый вес с этими цифрами, когда цифры останавливаются, сразу реально весь организм стопается. 99 килограмм. Минус 3 килограмма. Две цифры. Наконец-то, не 100 уже. Ты перешел в отметку в 100 килограмм. Я тебя поздравляю. Да я не помню, когда я так есть. Да, не помнишь? Ну, это было в школе, в классе седьмом. 7. Была двузначная цифра. Я очень рада за тебя. Давай посмотрим твои проценты. В процентах твой результат составляет... 2,94%. Ты обгоняешь Алену. Возвращайся. Молодец, мама. Спасибо. Давай, держи. О изменениях в своем весе... Следующий узнает Таня. Девяносто килограмм ⁇ это твой предыдущий вес. Твой вес. Конце 13 недели составляет 86 килограмм. Минус 4, Танюша. Мне на прошлой неделе было очень стыдно за свои плюс 2, поэтому я не знаю, что сказать. Отрабатывала. Отрабатывала. Я счастлива, спасибо. Давай узнаем проценты. Давайте. Итак, в процентном соотношении твой результат 4,44%. Ты занимаешь первую строчку в таблице. Возвращайся. Спасибо. Конечно. Прости. Дашки болят, но они работали. Ну, они да. похвали. Володя, твоя очередь. Вова, ну, по ньому вже ну, скажи, що він вже такий, ну, більш-менш, ну, худий. Тобто, якщо він в вдіти в рубашечки, в джинсиках, він взагалі буде красавчик. Володя, скажи кого на даний момент ти вважаєш головним соперником? Таню воловік. Ну, тому що вона сильна. Вона винослова, вона швидка, вона в неї дуже класний коефіцієнт по процентах. Еще он говорил недель пять назад, что меня срочно нужно выгонять с лагеря, так как благодаря тому, что у меня вес меньше, чем у остальных, по процентах я буду выигрывать. Но тебя же тоже считают очень сильным конкурентом. Да. Я иду до конца. Разумеешь, то, что уже с места не маздовать. Становись на весы. Прошлую неделю ты закончил на отметке 110 килограмм. Твой новый вес… 107 килограмм. Минус 3 за неделю. Я, честно, не ожидал такого результата від себе, бо по переднему не было 6 килограмм, Знаешь, я тут молю Бога, хотя бы про 1 килограмм. Телечак сбросил 3 килограмма, я в шоке, в общем, задолбал у меня. Я не могу дождаться, когда он перестанет сбрасывать нормально вес и уедет домой. И в испытании ты выиграл минус 1 килограмм, поэтому твой результат минус 4. В процентах это. 3,64%. Поздравляю, Володя. Дякую. Пока ты второй в турнирной таблице. Возвращайся. Дякую. А ближе всего к желтой линии Алена и Вова. Пришло время узнать, какими успехами порадует нас Оля Скажи, Олечка, какие планы ты строишь на будущее своей семьи? Вот я все время от меня нежности мало добьешься. Да, я обниму, я поцелую, я все. Но в основном из-за, наверное, скорее всего, финансовой стороны семьи, понимаешь, вечно я в тупике и срываюсь знаком на детях, естественно. Я уже не буду больше такая. Я хочу быть мами, до якої діти прийдуть за совєтом. Яку, яку назвуть подругою своєю, розумієш? А не будуть десь ділитися за углами з якими-то там лівими людьми, чим-то своїм лічним. Так як, ну, там десь частина в мене це було. Ольку вибило дуже капітально. Боже, ми сьогодні сиділи, вранці ревіли всі в місті. Тому що тут відбувається переоцінка. Я вірю, що всі твої цілі будуть достигнуті, Оль. Я впевнена в цьому. А поки залишайся на місці. В конце 12 недели ты весила 93 килограмма, твой вес на 13 неделе составляет 91, минус 2. Ты расстроилась? Ну, это ну, заслуженный результат. Не Із-за красоти за это неділю явно розслабилася повністю. такие результаты. Як думаєш, цього достаточно буде, щоб не попасть в зону. Я думаю, що цього буде, не, ну, не, ну, буде недостаточно для того, щоб йти далі. Якщо суждено, додому, поїду додому. Не суждено, значить ще для чого я тут нужна. Давай узнаем твої проценти. І так, результат. 2,15%. Возвращайся. Я И пожалуйста, не говори, что ты хочешь уйти. Ты слышишь меня? Иначе я тебя убью. Чего ты сейчас снышь? Вот так вот. Подожди еще. Подожди. Уверена если я еще раз так хочу. свой новий вес. следує узнает Аркаша. Вчора у мене чує було погане, то есть трохи мандражував перед тим, як заходив на вагу. В начале недели ти весил 161 кг. за семь дней ты похудел на на три килограмма Твой новый вес – 158 килограмм. Что скажешь, Аркаш? Ничего, ты же не красивый. Но у тебя есть бонус. Ты его выиграл в испытании, это минус один килограмм. С его учетом твой результат – минус четыре. Давай посмотрим на проценты. 2,48 процента. Пока ты тройки участников, которые приближаются к желтой линии. Возвращайся. Все нормально. Следующим взвесится Роман. Неделю назад ты весил 107 килограмм. Сейчас ты весишь. 103 килограмма. Минус 4 за неделю. Молодец, Рома. Поздравляю тебя. Да, <связать> спасибо. Не ожидал ты, да? Я не ожидал. Я честно скажу, мне эта неделя вообще так важко далась, а это просто капец. Молодец, Ром. Посмотрим на проценты твои. Итак, твой процент 3,74%. И ты занимаешь второе место в таблице. Поздравляю. Молодец, круто. Алена первой опускается под желтую линию. В шаге от нее Оля и Аркаша. Итак, Лена, твоя очередь. Наконец-то. Твой предыдущий вес 98 килограмм. Как покажут весы, я уже не боюсь. Я понимаю, что я изменилась, увидев вообще реакцию мужа моего, меня попустила. Тринадцатую неделю ты заканчиваешь с результатом. Минус 2 килограмма. И сейчас ты весишь 96. <плес> что скажешь, Леночка? Честно говоря, я думала, наверное, будет хуже. Минус 2 для меня это прекрасный результат в неделю. При такой работе, учитывая эту неделю, что я так плоховастенько работала, я думала вообще буду меньше. Давай посмотрим на проценты. Ты похудела на... 2,4%. Ты спасаешь Аркашу, а сама становишься вторым претендентом на вылет. Мог быть под желтую линию, а то и килограммчик, Арчика, красавочка, и под низ Возвращайся, Леночка. Спасибо. Я думала, будет хуже, сюда. Дима, ты взвесишься последним. Фух. Дима, сейчас именно от твоего результата зависит, кто станет третьим кандидатом на вылет. Я, пожалуйста, понимаю. Волнение непередаваемо. Напомню, что у тебя есть бонус, минус один килограмм. Ты его выиграл в испытании. Давай посмотрим, пригодится ли он тебе сегодня. Становись на весы. Прошлую неделю ты закончил на отметке 117 килограмм. Твой результат на этой неделе один килограмм и сейчас ты весишь 116 с учетом минус одного килограмма твой результат минус 2 в процентах это мало 1,71%. семьдесят процента ты спасаешь олю а сам становишься кандидатом на вылет возвращаясь один. И сегодня третий раз номинация. Сегодня просто рекордсмены в номинациях. Алена четвертый, Лена четвертый и я третий. На, троих одиннадцать раз. Это рекорд, рекорд программы «Зважение». Это счастливый. Лена, Дима и Алена. Лишь один или одна из вас сегодня продолжит похудение в лагере проекта. Участники, кого вы защитите своим голосом, а кого оставите без поддержки? Узнаем на голосовании. Вова Тельчак в конце очень явно показал то, что уходят две девушки, это было некрасиво с его стороны, но, наверное, он считает, что это мужской поступок так, так правильно показывать, так правильно себя проявлять. До встречи, друзья. До встречи.